Привет! В конце этого года мы решили сделать камин, чтобы наполнить новогодние праздники особой атмосферой. Ведь как здорово смотреть на мерцающее пламя, осознавая то, что за окном мороз. Сам же камин будет искусственный. Наша задача сделать его максимально похожим на настоящий. Корпус самого камина будет картонный, а точнее из картонных коробок. Коробки могут быть разные. Главное, чтобы из них можно было как из блоков построить форму камина. Когда мы определились с размером и высотой, коробки нужно склеить между собой скотчем, как можно плотнее натягивая скотч. Сам камин будет на небольшой плите, роль которой будет выполнять лист пенопласта. Чтобы пенопласт не крошился, его нужно обклеить бумагой. Для этого разводим ПВА клей с водой, 1 к 1. Хорошенько размешиваем и проклеиваем пенопласт листами А4. Когда клей застынет, он создаст небольшую жесткость, а бумага не даст крошиться пенопласту. Обрезав картонные коробки, которые торчали сверху, соединяем две стойки и верхнюю часть скотчем, так как показано на видео. Теперь ставим камин на нижнюю плиту, которую мы сделали из пенопласта, и выставляем по краям, чтобы ничего не торчало. И также обклеиваем листами А4. Делать это нужно для того, чтобы убрать неровности при склеивании скотча. Арку в камине сделаем овальную. Для этого из картона вырезаем вот такую деталь и приклеиваем на термоклей. Что ж, уже немного похоже на камин. Чтобы закрыть внутреннюю часть топки, используем подложку для ламината. Она хорошо гнется и отлично повторяет овальную форму. Закрепив ее так, как нам нужно, все проклеиваем термоклеем. Верхнюю плиту также сделаем из пенопласта, но поскольку лист короче камина, мы доточим по краям еще по 10 см. Режиссеру уже не терпится закончить поскорей и увидеть конечный результат. Но дело шло к ночи, и продолжать пришлось уже на следующий день. Поутру мы обклеили верхнюю плиту плотным картоном, чтобы на камин можно было ставить увесистые вещи. После того, как верхняя плита приклеилась к камину, ее также нужно обклеить бумагой. Ну вот и все, камин готов. Шутка, это еще только пол работы. Далее мы переходим к процессу изготовления кирпичей, который мы будем делать из пенополистирола. Для начала размечаем лист на 7 см и 12,5 см. Расчерчиваем и вырезаем. Затем каждый кирпичик нужно разделить вдоль на двое. Укладывать кирпичики мы будем на термоклей. Для того, чтобы ряды и швы были ровные, используйте длинную ровную палку. Для большей красоты мы купили вот такой плинтус, который используют на потолках. Его мы приклеим к верхней части плиты. Отрезав все по размеру, клеим на термоклей. Радиус в топке камина тоже выложим из кирпичиков, предварительно выложив, чтобы все было ровно. Что ж, с камином мы справились. Теперь можно красить. А красить мы будем водоэмульсионной краской, которая после высыхания дает снежно-белый цвет. Кстати, при разделении кирпичиков на двое, посредине получалась неровность, и мы сильно за это переживали, но теперь это смотрится как фактура кирпича при отливке и придает особый вид. Помните, мы говорили, что наша задача сделать его как можно больше реалистичней. Берем провод, выключатель и патрон под лампу. В дне камина нужно вырезать отверстие под патрон и канавку под провод. Укладываем таким образом, чтобы ничего не было видно. Протягиваем провод назад и подключаем все как нужно. Теперь наш камин с имитацией огня. Фольга и полиэтилен нужны для того, чтобы рассеять свет. Последним штрихом будет укладывание дров. Аккуратно укладываем композицию и клеим на термоклей, чтобы они не рассыпались. Что ж, вид у камина далеко не бутафорский. Несмотря на то, что он сделан из пенопласта и картонных коробок, смотрится прикольно. Ну а на этом у нас все. Если вам понравилось это видео, то вы знаете, что делать. Всем удачи, всем пока!